Сьогодні в програмі японські технології плюс системна турбота батьків, телевізійна консультація обласного дитячого уролога. Рух понад усе київський лікар-педіатр розповідає про альтернативні методи лікування зору. Перша допомога при травмах у ДТП. Урологічне здоров'я дітей в нашому регіоні за останні десятиріччя, на жаль, не має тенденції до покращення. Помітно збільшилась кількість вроджених патологій, а значить, слід поговорити про ці проблеми докладніше. Обращає на себе увагу у кількості дітей раннього віку з різними патологіями верхніх мочових путій. Це так називаємо удвоєння. почек, мочеточников, аномалии развития мочевого пузыря, э, неудержание мочи, э, рефлюксирующий мочевой пузырь. То есть э, те дети, которые в дальнейшем требуют очень э, большого и особого внимания, это так называемые, ну, дети, которые, ну, на себя отвлекают очень большое количество и э, со стороны обследования, потому что в настоящее время дорогие внутривенные обследования, эндоскопическое обследование таких детей и лечение. Почему? Потому что если чем раньше мы выявляем таких детей, например, с гидронефрозом, с вторичным пионефритом, с рефлюксами, значит, мы раньше можем оказать им помощь и в дальнейшем эти дети ну, менее будут подвержены Торічному хронічному піонефріту менше буде наступати інвалідізація таких дітей. До речі, щодо ендоскопічного обстеження та обладнання дитячої обласній лікарні в останнє десятиріччя з'явився досить цінний подарунок, який приїхав аж з Японії. Використовуючи таку апаратуру, багато проблем дитячої урології тепер вирішується простіше і якісніше. Ендоскопічне обладнання, яке приміняється як для дичені дітей з заболеванием з хирургической патологіей, так і для лечения дітей з заболевань урологіческої патологии, що мы можем при помощи этой апаратури сделать. Мы можем посмотреть у дітей, маленьких дітей и более взрослых заболевания уретри, ретро, мочевого пузыря, заболевания э, мочеточников. Ну на сегодняшний день у нас нет, чем посмотреть лоханку до лоханку, но полностью посмотреть и провести эндоскопическое лечение, ну такого серьезного заболевания, как э, рефлюксирующий мочевой пузырь, потому что моча э, запирательный отдел мочеточника не держит, да не держит, и моча попадает из мочевого пузыря обратно в почки. Появляется вторичное воспаление, вторичный пилонефрит, и в результате этого могут произойти вторичное сморщивание почек, что в дальнейшем приводит к инвалидизации больного. На сегодняшний день, в связи с наличием данной аппаратуры, мы имеем возможность эндоскопически произвести безоперативного вмешательства. На відкритому мочевому пузирі, провести э, введення лікарства веществ в усі мочеточника, що будет способствовать образованию искусственного клапана мочеточника і прикрасить обратний ток мочі з мочевого пузыря в почку. І более э, детальне обслідування можемо провести Ту ж саму цистоуретроскопію, графию можем произвести все это на экран с записью на диски. Все то, что мы видели, можем переслать диски, например, проконсультироваться в інститутах урологии того же самого города Києва, Харькова. Ну, непосредственно во время проведення обследования. Ендоскопічні дослідження. Сучасна європейська медицина вже давно і досить віртуозно користуються досягненням в цій темі. До речі, і лікарі сходу, наприклад, Японії, також підняли рівень здоров'я мешканців своїх країн на порядок саме завдяки таким технологіям. Ідея забретення була в совєтському союзі, а і японці, вони ні були забрісті, тому що в Японії саме большое заболівань. рака желудка, поэтому первые они изобрели аппарат, который мы могли осмотреть внутренние органы желудка. В итоге в Японии сейчас, как вы знаете, самый Ані саме довгожителі в этом плані і смертність рака желудка саме маленька в світі. А що ми українці на щастя теж вже мають реальну можливість діагностуватись та лікуватись за допомогою ендоскопічного обладнання 21-го сторіччя, тим більше що з лютого місяця воно є і в кіровограді за сторони слізісти визникають більшість заболівань, які необхідно діагностувати. і раніше Человек, врач пытался добраться в эти э, закрытые, так сказать, от э, нашего взора э, полости при помощи прямых э, металлических э, инструментов, которыми можно было и повредить э, человеческий организм, и недостаточно осмотреть, и ошибиться. То есть с изобретением волоконной оптики, когда оптика стала гибкая, и мы можем этими аппаратами гибкими зайти почти в любую точку. Організму, ми можемо в принципі, на ранніх стадіях діагностувати ті злокачественні процеси, які для онкології крайні важливі. Саме рання діагностика в онкології спасає сотні тисяч чоловіків життів. За чотири місяці цим дивовижним обладнанням вже скористались 915 мешканців Кіровоградщини. Принцип роботи подібних апаратів є цілком зрозумілим. По одним світоводам подається світ. который э, источник света находится э, отдельно. Вот потому что если источник света будет на конце аппарата, будут ожоги и так далее. Это одна из причин была. Это. По специальным световодам подается свет, и по специальным световодам мы получаем изображение. Изображение получаем на экран. Малейшие нюансы все видны. Можно записывать это изображение, можно больному потом вручить, если кому-то нужно. Вот. Ставится диагноз. Наш співрозмовник пройшовся анатомичную карту и разъяснив в деталях, до каких самых сегментов вашего организма может дистатись японская аппаратура. Мы входим Осматриваем пищеварительный тракт, начиная с ротовой полости, глотки, гортани, и проходим пищевод, желудок и двенадцатиперстную кишку, осматривая верхние отделы пищеварительного тракта. Со временем при развитии науки возникли методы исследования кишечника. На сегодняшний день мы можем осматривать кишечник через задний проход, входя и доходя до правой половины, то есть до аппендикса, где он находится, в принципе, то есть весь толстый кишечник, а толстый кишечник занимает у нас второе место по распространенности рака желудочно-кишечного тракта. Поэтому этих две структуры, желудок и кишечник, мы по существу полностью уже сегодня, благодаря тому, что у нас открылось это отделение, благодаря тому, что э, руководство области и руководство диспансера понимает эти, как э, скажу на украинском языке, загальные потребы. Вот, и мы на сегодняшний день э, можем осмотреть этих два э, участка пищеварительного тракта почти в полном объеме. В последнее время у нас появились уже бронхоскопы. Мы смотрим сейчас, осматриваем бронхиальное дерево. Тоже находим там патологии. Очень много патологий, кстати, мы уже начали находить. Вот такой же аппарат у нас есть и для осмотра матки изнутри, гистероскоп. И я думаю, что со временем, ну, в принципе, есть в науке уже осмотры, даже мозг осматривает желудочки мозга при помощи эндоскопических методов. Окрім власне диагностування, новітня техніка допомагає и в багатьох суто лікувальних процедурах. Кроме осмотра и диагностики, особенно, как я сказал, ранняя диагностика нужна. Мы можем производить хирургические вмешательства, такие как остановку кровотечения, удаление полипа, удаление народных тел. То есть человек приходит к нам, мы сделали, и он ушел домой. По существу получается амбулаторный метод лечения. Если раньше приходилось инвазивно вмешиваться, давая больному большую травму наносить операционную, то сейчас это все делается буквально у нас одномоментно, и человек уходит домой. Крім всього прошого, при сомнениях сумнівах ми беремо гістологічні то тобто біопсії, мазки, смиви. І таким способом можемо встановити ранній діагноз, який може в принципі, спасти больному життя. Ну, а найважливіше є те, що для кіровограців ендоскопічне обладнання є цілком доступним. Обов'язкова рубрика нашої програми нетрадиційна медицина. Щоправда, займаються нею і кваліфіковані медики, оскільки поруч із академічними методами лікування є ще й багато невикористаних резервів. Лекцію відомого київського лікаря-педіатра та остеопата Олександра Вікторовича Малого на тему рух це життя було записано під час його робочої поїздки до Кіровограду ексклюзивно для програми Наше здоров'я. Перший з фрагментів цього виступу присвячено зору, а точніше, технікам покращення роботи наших очей, за допомогою спеціальних практик. Для багатьох людей проблема зріння. Причина. совершенно разные. Это могут быть от родовых нарушений, когда ребенок проходит родовой канал матери, и там же косточки сжимаются и могут может остаться напряжение в костях черепа, и это влиять на тонус глазных мышц. Поэтому здесь да, и остеопатические техники воздействия. Глаз это мышечный орган, да? Есть более грубые мышцы глазные, и есть более нежные, которые управляют кривизной хрусталика и так дальше. Так вот, движением можно лечить зрение. И вот здесь ну, есть хорошие системы, хорошая система Нарбекова, Мирзакарима Нарбекова, хорошая система профессора Жданова для коррекции зрения. Принцип тот же, лечим движением. И я хотел бы обратить внимание на один момент. Часто говорят, что вот глаза нужно, называется пальпинг, глаза нужно Прогреть. Вот ставятся ладошки на глаза. Во-первых, как ставить? Нужно ставить обязательно вот этой точкой. Это самая теплая точка на ладони человека. Здесь две артериальные дуги. И вот здесь как тепловой поток идет. Это нормальная физиология, это не экстрасенсорика. И нужно поставить этой точкой прямо на глаза. Но не просто поставить. Перед тем, как это сделать, ладошки нужно согреть. Нужно просто их растереть, активно-активно, зажав между коленок. Активно-активно, так я называю это, добываем огонь, чтобы жар пошел из ладошек. И затем бросаем голову на ладони. Расслабляем мышцы шеи. И вот так вот сидим. Минуту-две, впитывая глазами это тепло. Мы греем глазные мышцы. Если вы вспомните, то всех спортсменов вот высокого уровня перед стартом их разогревает массажист, да, они делают разминку и массаж делают, согреть нужно. Точно так же мы перед зарядкой делаем вот это вот прогревание, а затем делаем банальные движения глазными мышцами тоже с целью вернуть тонус этим мышцам. И другой момент хрусталик. С возрастом происходит помутнение хрусталика, да, и он развивается либо близорукость, либо дальнозоркость. Хрусталик обездвижен. Когда человек сидит постоянно часами за телевизором, который на расстоянии там, 2 метра, хрусталик все время смотрит на вот эти вот, это же линза, вот эти 2 метра, одно и то же фокусное расстояние, он обездвижен, он стонет. Когда человек сидит часами, 8 часов рабочего дня за компьютером, на расстоянии полметра до монитора, хрусталик стонет, он уже не может. А сознание ему говорит работать. И как мы человеку скажем, не сиди за монитором, а как он будет деньги зарабатывать, да? Ему нужно кормить семью и так дальше, развиваться. Надо найти какое-то решение. Но мы должны понять, вот проблема. Это однообразие, одно и то же. Какие-то мышцы, они просто застывают. Нам здесь нужно дать кровообращение. Что мы сделаем? Нам нужно начать изменять кривизну хрусталика. А каким образом это сделать? Кстати, хрусталик тоже ведь не имеет кровеносных сосудов. Хрусталик питается за счет диффузии, за счет того, какое кровообращение вокруг него. И что мы делаем? Чтобы начать изменять кривизну хрусталика, нужно банально смотреть вдаль, вблизь. Вдаль, вблизь. И часто человек, вот закончился рабочий день, он идет домой. Куда смотрит человек? В никуда. Он идет банально. Он знает, где стоит его автомобиль или где маршрутка. Он идет и он смотрит, он, он может не заметить кого-то. У него рассеянный взгляд. Организм, да, таким образом немножко отдыхает, но хрусталику нужно дать вот это движение. И как? Я называю это упражнение «стрелять глазами». Прицельно раз и посмотреть на эту точку, прицельно на ту точку, и мы меняем хрусталик так, вблизь, вдаль, вблизь, вдаль. Вот, изменяется кривизна хрусталика. Мы дали ему движение примерно в течение минуты-двух, и все. Мы улучшили кровообращение, мы дали движение, мы восстанавливаем зрение. И это позвоночник и зрение — это то, что восстанавливается в первую очередь, когда мы даем нормальное движение организму. Статистика ДТП с часом, на жаль, только зростає, и тому очень необходимо владеть элементарными приемами надання первой медицинской помощи. И этому научиться мы предлагаем вам разом с нами. Если мы увидели пациента без сознания, мы должны определить, есть или нет дыхания и пульс. Если дыхание и пульс отсутствуют, мы должны провести искусственное дыхание и закрытый массаж сердца. Искусственное дыхание проводится следующим образом. Голова запрокидывается назад, подкладывается валик под шею, выдвигается нижняя челюсть вперед, через какую-то марлю или платок – Проводится вдох, при этом закрываются носовые отверстия. Закрытый массаж сердца проводится следующим образом. Кисти рук укладываются на среднюю треть грудины и поступательными движениями проводится сжимание грудной клетки, что заставляет кровь двигаться по кровяному руслу. Периодически проводится контроль за пульсацией и внешним дыханием пациента. При наличии ран кровоточащих у пациента первым делом накладывается асептическая повязка. Если кровотечение капиллярное или венозное, накладывание давящей повязки достаточно для остановки кровотечения. Если кровотечение артериальное, проводится остановка с помощью жгута. Для этого нужно жгут накладывать выше места повреждения. Перед накладыванием жгута нужно выполнить протежировку с помощью какой-то матерчатой ткани. После этого жгут накладывается каждый тур на следующий тур жгута. После наложения фиксации жгута проверяется периферическая пульсация или наличие кровотечения из раны. Если кровотечение продолжается, жгут нужно переложить. После этого выполняется запись на листочке с точным временем наложения жгута и фамилией, кто наложил жгут. Если у пациента есть перелом верхней конечности, в частности перелом плеча или предплечья, фиксацию можно выполнить с помощью косыночной повязки или бинтовой повязки типа ДЕЗО, то есть фиксировать конечность к туловищу. Если есть в наличии транспортная шина, мы моделируем шину по соответствующей конечности на себе, после этого фиксируем к пациенту, с захватом выше и ниже лежащего сустава от перелома. При наличии перелома на нижней конечности, в частности перелом бедра или голени, фиксировать конечность можно к здоровой. Или же, если есть в наличии транспортная шина, можем использовать ее. То есть, нужно смоделировать шину по конечности. И с помощью одной, двух или трех шин, в зависимости от величины сегмента, фиксировать на больном, захватом выше и ниже лежащего сустава. Обязательно нужно не забывать про наличие протежировки на конечности с целью предотвращения пролежней и повреждения мягких тканей. Напруженість робочого графіку лікарів відома всім: нічні чергування, складні тривалі операції, висока постійна відповідальність за кожне рішення і призначення. Тож, згідно закону енергетичного балансу, лікарі мають і відпочивати як слід. Робити це якісніше, їм допомагають цікаві захоплення. У нашого героя, полковника УМВС в відставці і одночасно працюючого лікаря, хобі для українців не рідкісне. Він пише вірші і виконує авторські пісні. Строится лунный свет в мое окно, цветные сны я вижу, как в кино Лавлю мгновение Сказочного сна, И в этом милая твоя вина, С мыслей в тайне. Сновидений, но верить безрассудно им нельзя Цветные сны, плоды, воображение, иллюзия, как ты, любовь моя. Михаил, скажите, как давно вы начали писать песни и ваш, так сказать, портфолио творчества, чего удалось достигнуть за эти годы? Песни я начал писать недавно. Занимался музыкой, в основном на гитаре играл, фортепиано. А стихи начал писать недавно, потому что я удачно получилось, что я попал в общество Парус, письменники, творческое объединение Парус. И там и мастерство свое повысил, да, и написал книжку стихов. Вы где-то выступали, то есть как, какой у вас э, потенциал? Больше я склонился к бардовской песне, потому что надо было не только прочитать стихи, но и исполнить, чтобы музыкально свои uh -huh. сочинения. Uh -huh. И получились бардовские песни, которые ну, некоторые барды Кировограда исполняют, и я играю в ансамбле «Офицеры» на гитаре, ритм, и пою свои авторские песни, «Цветные сны». Городская осень. С этими песнями я поеду на фестиваль творческой песни МВС Украины. И там исполню эти две авторские песни. Неожиданное сочетание офицер, врач и вдруг поэт и исполнитель. Зачем это вам, вот эта лирика, в принципе, вот по жизни зачем, почему вы этим занимаетесь? Ну, видно это гены, да, видно это наследственность, мой брат профессиональный музыкант, отец, ну, уже его нету, играл на многих инструментах, и видно это передалось, и без этого нельзя жить, без музыки, без песни, без стихов было бы скучно. Стаж ваш медицинский, ваш профиль и где вы работаете сейчас? Стаж более 40 лет. Начинал я работать в медучилище, читал в областной больнице. Потом был заведующий поликлики УМВС где-то лет 10. Инспектором, проведным специалистом. А уйдя уже на пенсию, как аттестованный, я сейчас работаю заведующим начально тренировальным виделом медицины катастроф, экстренной медицины. Територіальне медичне об'єднання. Ну, Скора швидка допомога, швидка допомога. До речі, фізична форма нашого співрозмовника на фоні його реального віку просто вражає. Він системно займається в спортзалі обласної організації ветеранів УМВС, і результати цього неважко помітити. помітити. Здоровому цілі здоровий дух. Що ж з цією мудрістю не варто сперечатись.